Тосики, это вот в такую пургу мы приехали на рыбалку, мама дорогая. Анекдот. Раз мы на пароходе, значит анекдот про море. Останавливается где-то в какой-то гавани, значит, пароход. И тут 8 месяцев пацаны не видели женщин. И быстренько к девчонкам, к этим, к шмарам. К одной чувак подходит: сколько стоишь? 100 баксов. Другой подходит: сколько стоишь? 50 баксов. Последний подходит: сколько стоишь? 5 баксов. А что так держишь? Храплю.